Всем привет! Спасибо, что заглянули на мой канал. Меня зовут Марина. Мой канал называется «Порядок с нуля». И в этом ролике я хочу вам показать продолжение ремонта, организации, декора моего балкона. Показываю вам до, как было, все заставлено, разный декор, много мусора, потому что мы его сортируем. И, конечно же, нет никакого уюта, и особенно после зимы, когда все было после снега, листьев и так далее. Поэтому хочется его полностью переделать. Постепенно в своих сериях я показываю, что я делаю, как я рассказываю об этом. Не забудь подписаться, чтобы увидеть конечный результат, насладиться этим процессом вместе со мной. Конечно, сюда вложено много сил, времени и, конечно же, средств. И в последнем ролике я расскажу, сколько денег у меня ушло на новый балкон. Я так его сейчас теперь называю. Поэтому оставайся со мной и продолжай смотреть ролик.
Многие меня спрашивали, что же случилось, почему я не доделала балкон сразу. Но, как оказалось, я просчиталась в рулонах и купила меньше, чем нужно. Так как я заказала новые рулоны, доставка 2 недели, пришлось ждать, поэтому долго не было роликов про балкон. Поэтому я возвращаюсь с новой мотивацией для вас. Решила немножечко переделать концовки этих рулончиков, потому что они оказались не очень хорошие. И раз я заказала новые, то сейчас буду все это доклеивать. Смотрите. Буду рада вашей подписке, потому что дальше еще ждет организация балкона под сортировку мусора, также про уютный уголок, где можно попить кофе, позавтракать, поужинать. Поэтому хочу с вами поделиться еще, сколько же денег у меня на это все ушло, чтобы полностью его переделать. Оставайся со мной и буду рада вашей подписке и, конечно же, лайку. Напиши еще в комментариях, мне интересно будет почитать, как у вас обстоят дела с балконом, есть ли он у вас, в каком он у вас состоянии, хотели бы вы его улучшить. Буду рада почитать ваши истории.
наконец-то я приступаю к самому интересному этапу на балконе — это декор. Конечно же, это самое такое интересное, потому что ты в предвкушении того, насколько будет все красиво. Конечно же, я заказала такие специальные картины, я бы так сказала, чтобы немножко эту серую стену разбавить. Сделала я в песочном таком оттенке, решила заказать, чтобы гармонировала со второй стороной. Поэтому оставайся со мной и смотри, как я полностью буду декорировать сейчас балкон, что я придумала и сколько это стоит. Итак, первый процесс подошел к концу. Я сделала все рамочки, все приклеила. Мне очень нравится сочетание, красиво смотрится. Теперь пришло время немножечко добавить зелени. Это такое гирлянда, я бы так сказала, которая как зелень, плюс она вечером светится. В следующем видео покажу, как это все вечером светится красиво. Напиши в комментариях, как вам такой подход или что бы вы хотели добавить. Также я сделала такие птички деревянные, чтобы тоже было немножко декора и дополняла серые столбики на балконе. Конечно, теперь приступаю к зоне, где я хочу кушать, кофе пить по утрам или по вечерам. Конечно же, стол после зимы весь в пыли, поэтому я решила его хорошо отмыть с моющим, чтобы все помыть, и он сверкал. Теперь приступаю к тому, чтобы организовать зону сортировки мусора. Кто со мной уже давно видел в первых роликах или в начале этого ролика, насколько мусорка была раньше, все накидано, набросано, и меня это, честно говоря, очень сильно раздражало, не нравилось, поэтому я решила купить такие специальные контейнеры, которые будут закрыты, защищены от пыли, от воды. И когда они будут наполняться, то это будет знак того, что нужно вывозить. И тогда не будет хлама. Также поставила такой большой цветок, чтобы задекорировать эту зону. Синие наклейки я в процессе, в конце ролика сниму. Сразу как-то забыла их снять.
Конечно же, добавляю красивых свечей в вазе. Мне очень нравится, чтобы вечером это все светилось. И, конечно же, добавляю свои красивые стулья. Как вы думаете, сколько обошелся мне весь этот декор и ремонт? Сделала я пол, купила новый декор, покрасила стулья, купила стулья, свечи мне подарили. Стол у меня уже был. Сделала полностью новый пол. Все это обошлось мне, плюс вот эти контейнеры, вся сумма обошлась мне примерно 200 евро. Напиши в комментариях, это много или мало по-вашему.